Сьогодні ми запрошені до Харківського національного технічного університету сільського господарства імені Петра Василенка на конкурс Дебют першокурсника. До речі, я є членом журі цього конкурсу. Цікаво, що там буде відбуватися. Ходімо разом. Марина, расскажите про сегодняшний захід. Сегодня у нас большой праздник. Сегодня мы в большую семью нашего творческого коллектива, коллектива нашего вуза принимаем первокурсников, первокурсников, которые в этом году поступили в наш замечательный университет. И вот сегодня мы познакомимся с их творчеством, познакомимся, насколько они готовы пополнить ряды наших творческих коллективов художественной самодеятельности. Надо сказать, что мы очень любим студентов. И поэтому э, кафедра культуры и все наше руководство, мы пытаемся разнообразить их жизнь и насытить ее не только научными, прогрессивными знаниями, но и, наверное, разнообразить их досуг. Это будут конкурс, поэтому для конкурса необходимо жюри. Кто есть членом жюри? Это серьезное мероприятие. Именно поэтому мы готовимся к нему очень добросовестно. Сегодня будет у нас звездное жюри, будут представители всех жанров, которые будут демонстрироваться на сцене. Это будут руководители и творческие люди, профессионалы в своем жанре. Кроме этого, мы пригласили. Сегодня у нас будет официальный представитель по культурным связям из королевства Бельгии. А надо сказать, что наши студенты. Начинают начиная со второго и третьего курса проходят практику за границей, вот в том числе и в Бельгии. Кто есть сегодня участниками этого конкурса дебют первокурсника? Ну я хочу сказать, что сегодня дебют первокурсника стартует одиннадцатый год. Нашему мероприятию 11 лет, и сегодня принимают участие все научно-учебные институты нашего университета. Это Институт механотроники и систем менеджмента, это Институт энергетики и компьютерных технологий, Институт перерабатывающих и пищевых производств, Институт бизнеса и менеджмента, и Институт технического сервиса. Все буквально институты выставили практически все жанры, которые развиваются у нас в университете. Это и хореография, и вокальный жанр, и вокально-инструментальная музыка. И даже в этот раз будут некоторые такие новинки. Впервые у нас поступил мальчик и будет исполнено соло, соло на барабанах. Еще у нас сегодня будет так называемая такая спортивная феерия, так мы назвали этот номер, который представляет собой симбиоз акробатики, эквилибристики, гимнастики. Stand, my life, my life. что дети могли выразить свое творчество, мы все сегодня покажем. А как проводился отбор или набор участников? Викбир проходил целый месяц, то есть целый месяц целый коллектив у нас студенческий клуб кафедра культуры, дирекция университетов, студенческие комитеты наших университетов все проводили отбор, отслеживали, выявляли таланты, потом приводили к нам. Здесь мы их обрабатывали, выбирали репертуар и работали над произведением. Вчера состоялась генеральная репетиция. Генеральная репетиция показала определенные результаты. Но вы знаете, как всегда бывают события, когда концерт, то есть не то, что не выстрелило, скажем, на генеральной репетиции, может быть, наоборот, выстрелит сегодня. Вот. Поэтому мы тобто ожидаем. интрига, интрига. Есть, есть интрига. Я думаю, что будет и Гран-при, достойный приз, и будут победители всех номинаций. У нас есть, есть номинация отдельной кафедры культуры учреждена, есть и номинация студенческих симпатий. Вот. То есть сегодня все увидим. собственное мнение. Но тем не менее, я хочу вам сказать, что вы обе не правы. А это надо обсудить. Я художный керевник университета. Расскажите про цель этого захода сегодняшнего. Цель конкурса – это выявление талантливых детей, которых мы потом вовлекаем в коллективы художественной самодеятельности, которые составляют костяк и нашу гордость. какие заходы проводит университет? Ну, это, во-первых, всеукраинский конкурс художественно-творческий «Софиевские зори», который проводит Министерство аграрной политики Украины. Это и фестиваль среди команд КВН, участвуют все команды всех дирекций. Это у нас шесть команд и одна команда университета. Сборная. А какие достижения есть в университете у этих конкурсах? У нас есть девочка Вера Холоден, которая заняла гран-при конкурса всеукраинского «Софийские зори». В какие номинации? Номинация «Вокал». Она великолепная певица, и ее знает не только Украина, но и Харьков ее знает. Она тоже стала обладательницей гран-при конкурса, который проводился среди высших учебных заведений Харькова. И она стала обладательницей Гран-при. То есть есть кем пишаться, так? Да, конечно. как вы гадаете, сегодня новые зерки появятся? Да, да. Я была на репетициях, смотрела, и я очень довольна детьми. Орам'ярася, като рам'я вираз і жизнь не которая баяса німаписаних законів. Тут кожен він живеться, і нам чи дура першокурсникам, які сьогодні приймають участь в цьому визначному в цій визначній події. Дебют першокурсника. Я звичайно ж бажаю переможців, щоб всі стали переможцями, щоб вони надалі стали учасниками наших народних колективів художньої самодіяльності, щоб вони стали надалі призерами, займали гран-при на всеукраїнських конкурсах, фестивалях серед аграрних вищих навчальних закладів України, Софіївські зорі. Ну і головне звичайно бути і артистами. І бути відмінниками навчання, займати активну життєву позицію, тому що тільки поєднання доброго навчання, успіхів, активна життєва позиція і переможці як лідери в художній самодіяльності, яка сьогодні в нас проходить, забезпечить лідируючу позицію і в надалі професійній діяльності. Катя, я первокурсница. Я учусь в Харьковском национальном техническом университете сельского хозяйства имени Петра Василенко. Мне очень сильно нравится, поскольку это замечательный университет. Здесь замечательные отзывчивые преподаватели, старших курсов студенты нам помогают всегда. Они для нас стали буквально вторыми папочками и мамочками. Атмосфера в университете прекрасная гостеприимная, теплая, прямо как дома. А, ну, скажите, пожалуйста, почему вы, вы решили взять участь у самодеяльности? Ну, потому что мне очень нравится танцевать. Вот. Мне порекомендовали, что здесь очень хороший преподаватель. Это у вас сегодня справді дебют. Что вы чувствуете? Так, сьогодні насправді дебют. Е, трішки є якесь хвилювання, але ми, ми все зможемо. Ми кращі. Ми бізнеска! Звичайно ж, у конкурсі дебют першокурсника є свої переможці. У номінації хореографія переміг колектив All-Stars. наш колектив називається All Stars, як і об'являли. Это название мы взяли из школы одной, потому что мы там занимаемся. Занимаемся уже как-то полтора года. И усердно, конечно, тренируемся каждый день. И стараемся быть ярче и интереснее для зрителей. Чи задоволены вы сегодня тем, как все отбылось своим выступом? Да, конечно. Все, все удалось? Все удалось. Спасибо тем организаторам, все, которые это все сделали, было ярко. Куча эмоций, все было замечательно. Студентская симпатия. Це звання було вручене першокурснику Ігорю Манченко за інструментальний номер соло на барабанах. За кращий вокал приз одержав Микола Сологубовський. Ти займаєшся в Ну займався з дитинства, але професійно займався в музичному вчилищі харківського музикальному імені Бориса Миколайовича Лятошинського. Вже були перемоги в тебе в конкурсі? Так, коли їздив за кордон, були перемоги. А спеціальний приз від нашої програми був вручений співачці Марії Соломоновій. Я заміхаюсь.

Кращим був вызнанный спортивно-акробатичный номер Феерия. Мы получили приз Суперстар, и какой мы еще получили? Мы еще как механики получили приз по танцевальным, и мы очень рады этому, и надеемся, что будет продолжаться это все время. Сколько вы тренируетесь? Ну, я я лично тренируюсь года три. Ну, именно турники брусья. А вот вирами... На це, на прошлой неделе начал. А хто з вас є професійним спортсменом, ну, тобто спортсменом, який і раніше займався цим видом спорту? Я раніше займався в школі в себе. кидали теж з хлопцями, а це я тут приїхав теж. Є якісь досягнення були? Ну, Я відкривав перший розряд був мене, по-моєму, так. Да. Скажіть, будь ласка, чи важко вдалося сьогоднішній виступ, ця перемога? трохи, немножко, а так нормально. Ціком ви задоволені результатами сьогоднішнього виступу? Є з того, а як гадаєте, що далі будете продовжувати у такому колективі далі займатися? Так. Да. Так. Да. Да? Да. У номінації відкриття року переміг піаніст Валентин Губєня. Це головне твоє захоплення, чи ні? Артепіано? В принципі, так. Да. Як тобі сьогодні виступ, що ти відчув, як тобі зал? Дуже хороший зал, хороша підтримка і хороші друзі. Кому ти хочеш подякувати за свій успіх? Своїм друзям, з якими я познайомився. Вот а гран-при конкурсу одержав Олександр Багрич. Ти займаєшся хореографією? Ну, зовсім не багато, майже ну, 5 років, може 6. Але вона дається мені в знаки. дуже добре. Цей номер ти готував спеціально для цього конкурсу? Чи це були так, твої номера? Так, нові? ні, готував дуже багато сильних суперників у нас. І тому я старався. Що тобі допомогло перемогти, як ти гадаєш? Бажання. Начаж глядачі полишають цей зал свято скінчилося, але його дух залишився і буде підтримувати всіх його учасників на протязі навчання. А зараз наш маршрут пролягає до дворічної. райцентру селища міського типу, що розташоване у 160 кілометрах від.